Тетя Оля, дядя Леня, мой отец, дядя Коля. Ну, а дедушка я раю Коля проработал голосом всю жизнь на втором участке с братом своим, с Волкой. Часто занимался профсоюзной деятельностью, тоже был на участке профсоюзным лидером. Хорошего они нас. Короче, я не знаю. Вот что плохо что так сказали о династии Американской шахты, я такого не знаю. Не слышал. Может, стесняются, побьем, но она нас, да? Нет, я шучу. Действительно, ни на кого нет жалоб. Вот. Ой, да Господи, эти грамоты у нас у каждого, наверное, что по 10. У нас у каждого, наверное, я не знаю сколько, не будем даже за это говорить. Ну, много, хватает их работы. Ну, а это непосредственно Оля Николаевна, вот ее, тетя Оля. Вот моя банда последняя тоже. Вот, дедушка как профессор. Ну, самый старый и самый такой, вредный, наверное, а может, не. вот. Какой общий стаж? И... Общий стаж я уже не знаю сколько, но я не нашел газетку, где-то я делал. В 80-е годы у нас было написано «200 лет под землей». Учитывая, что мы еще проработали это, по 15 и более после этого, то у нас там еще больше, не знаю, ну, честное слово, я не знаю. Просто я нашел в вот этой газетку, ну, не нашел, я хотел вам показать. Ну, лично моя семья, у меня двое детишек, две девочки. Наташа старшая, кончила Донецкий. Это, и Макс немного поработал, но попал под сокращение, а потом уже не захотел возвращаться, хотя вы приглашали ее на работу. Так, э, супруга у меня всю жизнь обогатили, ну, тщательно проболели. Как мы с ней познакомились, я говорю, гуляли в одном обществе, потом глянул черненькая, вредная, то есть нормально. Это, повстречались, женились, мы вот где-то встречались. Uh, наверное, больше даже. Это. Потом суляли свадьбу, и все. А потом забота, хлопота и пошла жить дальше. И так вот и живем. Уже больше. Вот в этом году будет 40 лет. Ну, я же в самом начале вам говорил, что это связано с тем, что у нас, по идее, здесь некуда и податься. Некуда и податься. Был промежуток времени, я как раз помню, тогда депутатом был. Да, это был второй созыв, кажется. У нас была мэром Большого Красноармейска, женщина. И она решила в Димитрове построить швейную фабрику, филиал. Но вот это пошла перестройка, и это все дело закрылось. И все осталось на своих местах. Ну, самый большой заработок, опять-таки, это 80-е годы где 700, ну это это, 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 уже не мой самый большой, потому что я слесарем на участке, участок не всегда выполнял, понимаете, выполняет хорошая зарплата, не выполняет ставка, ну это такое колебание. Но было, что когда-то, о, как женился, а это ж должен зарплату получить первую, да же принести супруга, я это ж уже отдельное государство. Я принес три пачки трояков, две пачки трояков, и сотню целую. И положил на стол. А так случилось, что... Ну, я не приходилось таких денег видеть. Нет, пока не тоже на шахте работал, это понятно. А то самой руководить такой суммой. Она что это все наше. Я говорю, да. Да, было такое. Мы дожили до того, вот 80-е годы. Это был действительно уже такой шаг, огромный, я считаю, огромнейший сейчас только нет, наверное, ближайшее не время будет. Начали в бане давать полотенце, с дома уже не носил, мыло с дома уже не носил. Ну, сделали, чтобы одежда была всегда чистая, специальные эти, ну, ой, какой... Нет, ну что, чехлы, да, чехлы, ну вот выше два, это, это, чехлы, все, на высшем уровне. Но у нас же народ такой, мыло бросил, полотенце вытерся, под ноги положил, вытер и пошел. А была какая-то, говорю, что вытерся, повесь или отнеси, да, ты все равно выходишь, положи на столки этого банщице. Она раз в стирку, ну она продержалась какой-то промежуток времени. но, вот, как вот, а по-русски, я не знаю как, взныхаиваются. Все. Ну, вот, эти, вот все от этого перевернули. Вы знаете, я не знаю гроза, не знаю даже того же слесаря, чтобы в шахте работал, чтобы хоть чуть-чуть его где-то что-то не прихватило. Очень редко. Обязательно. Это. То рука, то палец, то это по-разному. Ну, я... Даже... Когда-то Серебрянский к нам пришел вниз, ну это имеется в виду уже в шахте непосредственно там что-то там раз, раз упала под один, а бог чуть царапнула, ничего себе арт. ругался. Я говорю, да что ж это такое? Мне не везучий утром, что-то там было. ругались, говорят, директор шахты, вот тоже так вот раз и упало. Тоже -то его царапнула, а что -то делать? Что жизнь. Мне даже приходилось мужчина э, Вася уши, ушивый фамилия, но его уже нету его именем вставок называется Ульяновке. Сейчас, сейчас Малина, я не знаю, как сейчас называется. Так он балку сам тянул, здоровый мужик, сам балку. Балка 6 метров. Балка, Тавра 6 метров. Сам тягал, он, на цепи типа, повесит сам. Ну, его как рубануло. А мужчина у нас такой же тоже здоровый, как это увидал, брат. А я подбежал, бинт вытащил. И не хочу я такой, это, конечно, нельзя об этом говорить. Ну, могу сказать, что это приблизительно такой кусок мяса от бедра отскакивает. Я его протуляю, пока оно еще блестит. Оно вот это вот место, где такой ну, блеск такой, ну, фословный. Я его успел прицепить, привязать. Выдали его, прожилось. Вот так. Вот так бывает. Да, вот так бывает.